Я тогда только приехала в Москву. Все казалось таким ярким. Дорогие машины, шикарные магазины. Тоже хотелось так же ярко, как в сказке. На «Сказочного принца» я не особо рассчитывала. А с работы, как назло, не получалось. Нет опыта, не та специальность, не тот институт. Отказ за отказом. Но скоро я встретила Мишу. Я тогда сразу поняла, что это и есть мой сказочный принц. Это что? Марина, это ключи от моего сердца. Оказалось, что ключи от его квартиры. Банально, конечно, но красиво. А когда я узнала, что у него есть свой бизнес, я поняла, что сбылась моя мечта. Я очень хорошо запомнила день нашей свадьбы, потому что тогда победила его команда. Он показывал мне бары, рестораны, красивую жизнь. Мне тогда казалось, что у него нет недостатков. Но оказалось, один все-таки есть. Потом мы полетели на Кубу. Свадебное путешествие. Это мог быть идеальный медовый месяц. Он сказал: Я хочу от тебя ребенка. Как можно скорее. не то чтобы я против детей, просто как-то хотелось для себя еще пожить, погулять, потусоваться, ну, хотя бы пару лет. Почему ничего ему не сказала? Боялся огорчить, не оправдать ожидания. Поставила спираль, ну, чтобы не жрать противозачаточные. А то я за 2 недели на Кубе набрала 2 кило. Хотя ему даже нравилось. Про спираль ничего не сказала, само собой. Думала, годик протяну, а там и рожать можно. Дура. Можно воды? Он был уверен, что любая женщина просто обязана хотеть ребенка. Я не знаю почему. Может, потому что у его мамы их было 3. Привет. Как твой день? Прекрасно. Хочешь винца? Так мы впервые поссорились. Ты что творишь? Я детей хочу. И что, Я тебе пыталась что, ему инкубатор? объяснить, что я не Ты жена инкубатор, моя! Ты пошел. что у нас еще много времени стой! впереди. Была мысль снять эту чертову спираль, родить. Но я ненавижу, когда на меня давят.
принесла ему справку от гинеколога, что у меня все в порядке, и предложила ему тоже провериться. Но я же не знала, что он лечился от бесплодия. Ну, еще я тут со своей чертовой спиралью. Спасибо. Да ты понимаешь, что ты вообще себя слышишь или нет? Ну что значит не ори? Да ты так пошла ты! Тогда все и полетело к черту. Ненавижу! Стал задерживаться в офисе все чаще и чаще. Врал, что развивает свой бизнес. А сам приходил пьяный почти каждый день. Ко мне начал терять интерес. От него уже привычно пахло алкоголем. А еще Спать. женскими духами. Еле-еле, но пахло. Да уж, пожалуй. Я решила, что показалось. Мне больше волновало то, что Миша катится по наклонной. Я даже разговаривала с его мамой. Убеждала, что с Мишей что-то происходит. Она сказала, что это я во всем виновата. Я ждала Новый год. Думала начать все заново, все исправить. В этот момент я поняла, что от этого человека у меня детей не будет никогда. С Новым годом! Я устроилась на работу, привезла часть вещей к подруге. Им было все равно. Им было наплевать на меня. Я не стала инкубатором, они просто наплевал на меня. Может, сигареты? Я собиралась уйти от него. Зам генерального на новой работе откатывал ко мне. В тот день я вернулась с работы пораньше.
В день развода меня уволили с работы. Замдиректора замутил с новенькой. Никогда не думала, что так буду ненавидеть мужиков. Я приехала, чтобы забрать оставшиеся вещи. Да, у нас случился прощальный секс. Скажите, что со мной будет? Вот здесь подпишите, где с моих слов написано верно. Вы не ответили. Чистосердечное вам зачтется, может признать состояние эффекта. Жить будете.